Так, ребята, всем салам. Это мед, это картошка. Мед, к сожалению, говно уже. Вот сколько ел, не ел, банку съел целую. Особо ничего вообще не помогает. Вот одно из бабушкиных средств по поводу кашля. Буду говорить быстро, потому что уже остывает. Просто вот берем, сделали картошку в мундирах и накрываемся плотненько прямо туда и дышим. Через нос выдыхаем ртом и меняем постепенно. Самое главное, чтобы очень близко вы находились. Да, будет неприятно, да, будет бить там в глаза, будет капать пот. Но самое главное, не снимать. Вот. И все, и встанете завтра как огурчик. Просто уже надоело, думал, что все пройдет вот этим медом, не медом. Так же, как и вы, не хочу это делать, но завтра, вернее, сегодня на работу этот кашель уже вот тут вот. Вот такие пироги. Всем саламов, всем удачи.